Сегодня мотопятница, а значит я собираюсь на ночные покатушки. У нас наконец-таки началась жара, море горячее. Но для мотоцикла это так себе новость, потому что нормально выехать и не потерять сознание в шлеме, потому что там сауна можно только когда сядет солнце. Нет, я не из тех, кто под окнами не дает ночью спать милым горожанам. У меня реально тихий мотоцикл. А еще ночью гораздо комфортнее ездить. Как минимум нет пешеходов на каждом шагу и пробок. Мотоциклисты, признавайтесь, тоже кайфуйте от ночных покатушек. Или предпочитаете днем вариться в экипировке?